лучше на себя. За нами разговор, за вами дело. От вас все зло и клевета от вас. Злословием вы женщин окружили. А про дела мужчин ни слова. Когда мне дали власть, я приказала, чтоб всюду все неверные мужчины носили по одной зеленой ветке. Тогда бы города все превратились в огромные и пышные леса. Я вас обеспокоила. Простите. Ну ничего, готов я слушать вас. Неловко, право мне. А я счастлив. Итак, теперь весь ваш я, дорогая. Что? Дорогая! Вот эту вот записку я принесла от госпожи моей. Чтоб передать сеньору Федерико. Что ж, готов снести ему записку. Но должен вам сказать, что у меня есть поручение также к вам, сеньора. Не можете сказать ни от кого? От одного сеньора кавалера. Скажите мне, не знаете ли вы сеньора Труффальдино? Ой, из Бергамо. Как будто это имя я слыхала. Но не припомню. Это он и есть. Мужчина он. Слава богу. Да, довольно симпатичный. Он невысок, но очень остроумен. И говорить умеет хорошо. И сверх того, маэстро, церемоний. Но я его не знаю совершенно. Зато он знает вас, и в вас влюблен. Вы надо мной хотите посмеяться? Ну что ж, могу позвать его, хотите? Пожалуйста, прошу. Сию минуту. Ушел? Так значит, это был не он? Совсем не понимаю. Ну что, вы видели его? Кого? Так кроме вас никто не проходил? Ой, да, это я. Так что же вы мне сразу не сказали, а? Так что же в чувстве вашем признались вы не сразу? Застенчив я и не бывал влюблен ни разу. Смутили вы меня, я тоже несколько стыдливо. Таким стыдливым стать бы парою счастливой. Ах, как мы друг на друга похожи. Круг и кров наш повсюду известен. И если мы столковаться не сможем, таким речам лишь камень.
от ваших слов, витая за облаками. Лицо мое горит, ни снег, ни ветер не остудит. По них и счастью нам застенчивость не будет. Будет враг нас взаимно приятен, не всегда весь мы будем стесняться. Если будет хоть день без объятий, то куда от следа нам деваться? У нас стеснения излишек, тут наделаешь дел поневоле. Не завести вот десятка детишек, нам опять-таки встать не позволит. Oh!